Будильник сходит с ума, когда я сплю. Ведь она не понимает, что я не люблю просыпаться рано утром. Для меня бывает трудно. Эти первые минуты просто беда. Так не хочется вставать, дай мне 5 минут. Тебя я крепко обниму, дела подождут. Нас с тобой не будет мучить мой мобильный на беззвучном. Недоступен